Съемочная группа передачи «Простая история» в поиске креативных творческих людей попала в мастерскую сухумской фабрики «Модатекс». И здесь нам порекомендовали молодую портниху Светлану Иванову. Светлана занимается необычным для южных широт делом. Она успешно валяет вещи из шерсти. Для справки, валяние – особая техника рукоделия, в процессе которой из шерсти для валяния создается рисунок на ткани или войлоке, объемные игрушки, панно, декоративные элементы, предметы одежды и многое другое. Только натуральная шерсть обладает способностью сваливаться или свайлачиваться, то есть образовывать войлок. Это ремесло характерно для северных народов и нам особо не знакомо. И потому мы решили показать нашему зрителю сам процесс валяния и готовую продукцию. Вот это как раз та самая шерсть, с которой все начинается обычно у людей, которые начинают заниматься валянием. Она немножко такая толстенькая, бывает потоньше изделия, но сам факт, что вот история, которая показывает вот так вот раз, и снимаются тоненькие прядки, из которых потом собираются, начиная от брошек, заканчивая пальто. Ну вот представьте, пальто в огромном размере, да, разложенное. Ну, я сама еще до этого не дошла, это еще такое, все впереди. Вот. Но сам факт, что вот они такие есть. И вот из этих вот набора, да, которые здесь у нас есть, можно делать брошки, они сразу подобраны по цветам, да, и получается, что они, ну, либо для начальной работы, для валяния постарше, либо для детей, для вот таких вот развлекающих, да, какие-то, ну, такие, детям тоже очень нравится, кстати, делать такие штуки. Когда потом из маленького чего-то получается тапочки, в общем, всем приятно. Вот. Ну, вот такая вот это как бы самое такое начало всех начал, из чего делается. В принципе, та же самая история, и бурки, вот то, что делают, да, это же как раз-таки собирается, вот наше национальное, да, это то, что собирается, сбивается из войлока, да, и получается шкура неубитого все-таки медведя, там находится шерсть. Это шерсть? Да, это шерсть. Это натуральная шерсть, да, натуральная шерсть овечка. Откуда она к нам приходит? Где вы? Ну, вот это материалы российские. Есть там австралийские меринос, они на самом деле, он не только так называется, ну, как бы там это самые одни из тонких пород, которые делают. Потом там Новая Зеландия производит их. Ну, российские, конечно, ну, как всегда, наши такие вот конкретные, такие толстенькие, а остальное все иностранцы пока по цветам выигрывают, но вообще и Карачаево-Черкесия тоже производит. Для тех, кого заинтересует тема валяния, спешим обрадовать. Исходные материалы, то есть пряжу, завозит и реализует сухумская фабрика «Модатекс». Итак, как же выглядят работы из шерсти, созданные методом валяния? Самый простой вариант, то что ну, здесь они из шерсти, немножко шелка добавлены, но его там практически не видно. Вот ниточки шелка, практически их не видно. Здесь вот это все шелковые нити, а снаружи шерсть. И украшены волокнами, есть такой материал, вискоза называется. Он чуть-чуть плотнее, чем вот шелковая. В принципе, можно показать ее. Так. Вот эта красота самая такая, там шерсть, вот это кусочки шелка, здесь волокна флиса овечки. Вот получается вот овечка такая не стриженная, да, стриженная, но вот она. Вот это все дает вот эту вот фактуру. В принципе, такую. Бывает еще и более кучерявую, но один из них он. Вот. И внутри покрашена ткань, эксперименты с окрашиванием растениями. Ну здесь вот есть такой один хороший дуб, у которого мы позаимствовали вот эти вот листья. Ну и мешочек шит вручную, потому что
когда все ручное, не хочется там уже давать машинную строчку. Вот, в общем-то, это пинетки, а тут хранить номерки и первые локоны. Я так думаю. Вот, хорошо. Здесь собрано все, что есть. Это шелковая ткань, здесь тонкая шерсть. Он весь такой неровный платок, но вот в этом его прелесть есть. Вот это тоже ткань шелковая, покрашенная вручную, в общем, всеми листьями, которые были дома. Красила. Вот. Брошка, ну, в брошке вот они, кучеряшки такие, вот эти флисовые, которые красятся в разные цвета, и они дают тоже свою фактуру. В общем-то, этих флисов, ну, сколько овечек, пород, да, и у них разная степень вот завитков получается. Есть очень кучерявые, из них делают такие красивые шарфы с длинными кучеряшками. Вот, но это у нас еще все впереди. До этого тоже дойдем. Так, здесь шелк. Вот это вот называется неразреженный шелк газ узбекский. Узбекистан все еще производит шелка, просто мы о них не знаем практически. Вот. А они всю Россию вот, всем валяльщикам помогают вот, именно вот с этими тканями. Вот. Что еще есть? Есть вот такие вот такие штучки, которые потом кипятятся, потом они окрашиваются в разные цвета. Вот. Из них даже делают украшения, сережки, бусы, красят и одинаковые берут, и потом получается красивое украшение. Вот. И вот их, то, что они дают, вот эта вот часть, это то, что дает сваренный кокон. Расправленный, он получается как ватка, как такой вот пучок ватки, раскладываешь его, и он расправляется довольно-таки большим, кстати, может. Он когда растягивается, такое, потом одним одеялом можно укутать полстраны, по-моему, тонким шелковым. Вот это вот очень маленькое такое различие, это шелк тусса называется, волокна, которые выкладываются либо внутри для более такого гладкого скольжения, да, вот к телу, либо снаружи как декоративное. И он дает немножко такой блеск. Есть более яркие материалы, такие как вискоза. Но шелк, он легкий, он такой благородный дает. Вот не наглый блеск, а очень благородный цвет дает. Вот это окрашено, шелк окрашен листьями, эвкалипт есть. Но это мои такие первые эксперименты, которые пока еще не везде четкие, но мне этим на самом деле нравится. Вот отпечатки эвкалипта, а потом там, роза, что-то для цвета было еще добавлено, какие-то травы. В общем, теперь все, что срок годности трав, который прошел для использования, можно использовать для окрашения тканей. Будет красиво. Здесь перекрыты все швы, чтобы, строчки же не дашь, это вот эти все швы перекрыты полосками валенными. Очень, вот эта шерсть очень тонкая, одна из самых тонких, вот 16 микронка. Вот если для разницы, вот здесь 19 микрон, по цифрам, да, а это еще более тонкая шерсть. Она как кролик, вот как пух кролика, вот такая по мягкости. Вот. Но это еще пока она такая в стадии доработки, она была свалена, потом покрашена. Вот, теперь еще будет вот здесь планки, но сам факт, что получается с войлоком, вот его можно, кажется, что он, допустим, опасно вот это все, да, держать в руках, но его можно вот в кипятке, он вчера был в кипятке крутом, красился, ничего с ним не происходит. И здесь тканевая основа, фактически при большом желании ее можно вот так вот перевернуть и одеть как бы как вот двустороннюю вещь. Бывают, когда делаются совсем незаметные швы, она действительно как двусторонняя, даже верхняя одежда. Но это уже когда мастера там, гуру 180 уровня. Вот эти как Вот это морщинки, здесь они сшиты, вот здесь вот часть сшита как эффект. Вот это готовый войлок порезан и туда впаян под ткань, получается он дает объем. Заранее сваленный войлок, и потом он накладывается сюда, и закрывается волокнами. И, в общем, на самом деле, когда уже начинаешь делать что-то,
понимаешь вот это, ну как везде, да, вот понимаешь процесс того, что можно и так попробовать, и так. То, что я использую все подряд, экспериментирую, получается, ну, здесь он такой неровный, конечно, там, допустим, вот эти края, они такие очень ровные здесь, стараешься делать, чтобы было ровно. Но мне показалось, что даже еще более гладкие можно делать. Но сам он такой весь ребристый, поэтому хотелось оставить такую вот, как будто небрежность, да, но когда одевается, он, получается, виден эффект. Это Вот, палантин. это палантин, да, ну он такой вот. Это такая более толстая марлевая основа, но они очень уютные зимой. Получается, что вот марля, вроде бы простой материал, она дает такой приятный эффект. Вот она здесь вот сидит, да, и дает такой объем. Вот. Вообще в нем впаивают и джинс, и лен делают, сумки. Ну там масса всего, просто ну, это жизни не хватит на то, чтобы всем этим заниматься. И учимся, и учимся, и учимся, получается. Итак, существует два вида валяния – сухое и мокрое. Мы расскажем о мокром. Шерсть является единственным волокном, которое можно свалять. Причина этому – особое строение шерстяных волосков. Они имеют чешуйчатую поверхность. В результате валяния чешуйки соседних волосков соединяются друг с другом, не позволяя разъединиться. Для валяния используется шерсть только домашних животных. Только ее волоски обладают высокой валкоспособностью, то есть способностью уплотняться в ходе сцепления и переплетения волокон. Выкладывается такими кисточками тонкими. И когда на вещах, на тонких, выкладывают такими тонкими вот этими щепотками, да, бывает тонкая вещь, в которой 5 слоев шерсти, да, это очень-очень тоненькие. И там, конечно, имеет значение периодичность такая, потому что чуть-чуть где-то, если разница, то она видна. То, что ты делаешь, и кажется, он такой вот легкий такой мазок. Потом шерсть, несмотря на то, что она сжимается, сам волосок, он расширяется когда готовая вещь. И он может выглядеть очень грубым. Это уже сама шерсть, из которой все происходит, основная часть. Это уже второй да. слой, да? Это тот был внутренний просто для гладкости. А здесь сама шерсть, которая уже потом и сваливается. Тут даже постановка руки, я пока, в принципе, отрабатываю вот эту постановку руки, потому что имеет значение, чтобы для равномерного нанесения этой шерсти рука должна быть четко поставлена. И вот, каждый раз, когда начинаешь делать, даже, допустим, если начинающие, можно сделать какую-то пробную, небольшую, да, образец. Раскладки, на самом деле, бывают разные. Есть для того, чтобы вещь была подвижная, там одна раскладка, для того, чтобы неподвижная, другая. Есть и такие, вот это она такая универсальная для многих вещей. Когда маленькая, хорошо. Когда вещь, допустим, кофта, практически выкройка в 2 раза больше, чем сама вещь. И она такая огромная получается. Потом, когда сваривается. А потом, когда сваливается, она уменьшается, и там уже надо, главное, попасть, чтобы необратимый процесс не случился, чтобы совсем не уменьшить от увлечения. Сверху. Вот так. И еще раз, это уже мыльная вода. Мыльная вода? Да. Вот так. Потом она снимается, после того, как увалялась, она снимается. И также из нее делаются и выкройки там, на кофты, там, на пальто, в общем, все, что... Сейчас она должна немножко прокататься так, чтобы влага распределилась. И первый слой заворачивается
когда на вещах внутри еще прокладывается шелковая ткань, на которой сидит основа сама. Ну, здесь на маленькой, в принципе, это нет необходимости это делать. Это еще немножко шелка я добавлю, чтобы смешалось то, что мы завернули. Первый и второй слои, там, получается, мы же закрыли, и вот эта часть, чуть-чуть, чтобы ее не было видно, я закрою. Подложка под ламинат, да, например, или пупырчатая пленка. Вот между ними, вот в пупырчатой пленке гуляет вода с мылом, и она немножко облегчает процесс распределения жидкости вот в организме, вот в этом шерстяном. Но, в общем-то, все, мне кажется, осталось так же, как было, я не знаю, там, сколько лет назад. На этом моменте обычно говорят, берете самое страшное в доме полотенце и используете его, чтобы собрать влагу лишнюю. Длинная для больших вещей. Но сам факт, что вот он такой процесс, все это дело должно здесь скрутиться. Должно происходить сцепление войлока с войлоком, да, и это все происходит вот такая вот увалка. Есть у меня и машинка для этого, но она немножко шумная, не слишком удобно. Вот так мы закручиваем. Все, что у нас там закрутили, оно должно быть зафиксировано. Для этого вот такие завязки, ну кто-то скотчем закручивает, кто-то с завязками, это все не суть важно, да, как говорится, вопрос, не самая важная часть вопроса. Да, вот это и есть как раз да, момент такого увалки все происходит. Сначала легко, но здесь на мешочке это не так важно, а в принципе на больших вещах сначала легче, потом по чуть-чуть нажимом для того, чтобы они медленно соединялись друг с другом. Да. Они уже сейчас у нас сцепились, образовали вот такую вот полуткань, да, можно так сказать. И отчасти она у нас уже скреплена. Вот так. И теперь проходим с изнаночной стороны. Вот это все нам надо расправить. И притираем вот эта поверхность пупырки, она как раз дает такой эффект, да, то, что сжимается и притирается вокруг ее вот этими пузырями. Немножко уже прогреть, вот, в принципе, вот так чуть-чуть покрутить для начала, чтобы он... Здесь вещь просто такая, ну, можно сказать, несерьезная, да, мешочек. Но когда даже делают, ну, там, например, валеные носки делают, да, их просто все время прогревают в воде, кипятят, жмут. Есть такие специальные, ну, как скалка, только сейчас он чуть-чуть прогреется в воде. Рубили называется, как раньше, как гладили, помните, такие вот были досточки, вот этими штуками, их просто вваливает туда полностью, чтобы войлок стал, это чуть-чуть, чтобы добавить мыла, чтобы он стал полностью, чтобы пропитался, и чтобы вот как тесто, чтобы его избили так, чтобы он уже стал мягкий, как ткань. Вот, но уже стал, смотрите, вот середина процесса, да, он уже стал чуть-чуть меньше. Просто лишнее мыло удалю немножко, чтобы было так его. Становится видно, что здесь есть какие-то цветные волокна, которые... Да, видно, да, видно. Да. Здесь он, когда высохнет, будет видно, что вот это волокна вискозы такой шелковистой, а внутри будет подкладочка. Это на ножки, а сюда положить бирочку, первый локон. И все. Все основные, самые главные драгоценности, которые есть у ребенка, это все можно здесь уместить. Увы, работа непростая, требует терпения и упорства. Однако полученный результат приносит эстетическое наслаждение и практическую пользу. Это работа для творческих людей, и таких, как оказалось, у нас немало. Их продукцию можно увидеть на ярмарках и арт-площадках.